Золотой дождь. Поэтичное название для химической реакции, не правда ли? Для нее нам понадобится нитрат свинца и йодид калия, а в результате золотые хлопушки выпадают в осадок. Как вы могли заметить, реакцию я проводила в кипятке, так как растворимость осадка йодида свинца зависит от температуры. Сразу при смешивании реагентов видимых изменений мы не наблюдаем, но по мере остывания раствора получается магия. Мы наблюдаем образование хлопушек осадка. Также я добавила немного уксусной кислоты для того, чтобы убрать нежелательные процессы гидролиза. Ставь лайк, если тебе тоже понравилась эта реакция.